Сегодня на примере отчета по единому налогу за 6 месяцев за полугодие я расскажу вам, как пользоваться кабинетом на сайте ГФС Украины, электронным кабинетом подельщика, как для подачи отчетности, так и для получения другой необходимой информации. Находим сначала сам кабинет на сайте ГФС Украины. Сайт ГФС – Спускаемся чуть вниз. Вот он, вход в электронный кабинет. Электронный кабинет. Нажимаем. Кнопка входа находится справа вверху. Нажимаем ее. Дальше для входа необходимо использовать электронный цифровой ключ. Ключ э, ЕЦП, ключ э, электронной цифровой подписи. Его можно получить как в центре сертификации в самой наруговой, так и совершенно бесплатно сгенерировать в поражении Privat24 для бизнеса, если у вас есть счет PrivatBank. Если вы используете ключ Привата, нужно выбрать в меню PrivatBank. Если же у вас ключ наруговой, оставляем все по умолчанию. Цент сертификации ключей самой ДФС. Выбираем ключ. Я воспользуюсь в данном случае ключом DFS. Вводим пароль. Кнопка «Считаты». Ключ считан. В данный момент мы также можем увидеть э, срок, э, период годности этого ключа. В данном случае э, ключ мой годен до 30 марта 2019 года, пока его обновлять или менять не нужно. Нажимаем кнопку Выйти. Тут предлагают заполнить какие-то данные. Мы можем их оставить незаполненные и на что это совершенно пока не повлияет. Хотя, если уже на то пошло, давайте. Я попытаюсь ввести электронную почту и проверим, поможет ли это нам при заполнении заявления на подачу электронной отчетности. Нажимаем с барахты. Информация сохранена. Так, дальше. Для того, чтобы подавать отчетность в электронном виде, нам нужно э Подписать заявление присоединения к договору на подачу отчетности в электронном виде. Переходим, как вы увидели, в режим выдания зрительности. Выбираем год 2018. Выбираем текущий месяц. Нажимаем кнопку «Створитый». Здесь может быть стоять все режим, тогда видны все документы. Мы сокращаем список, выбираем документы, режим запятый. Переходим на вторую страницу. Я просто знаю, где он находится. Вот она, заява по приеднание до договора о электронных документов. Выбираем. Здесь нажимаем ну, тут э, по умолчанию должна стоять единичка, поэтому я оставляю единичку. Э, здесь выбираем кнопку «Строиты». Вот оно, наше заявление уже создано. заполнено. фамилия, необходимые данные. Единственное, что вам нужно добавить вот в этом поле, э, слово «Выписка». Потому что вы осуществляете свою деятельность на основании выписки госрегистрации. Спускаемся вниз. Еще нужно добавить электронную почту вашу электронную почту. Я заполняя при входе электронное поле электронной почты по наивности надеялся, что оно сюда подтянется. Оказывается нет, поэтому мы повторяем заполнение. Дальше нажимаем кнопку «Сберегти». Оно сохранено. После этого ставим галочку. Нам нужно его подписать. Выбираем кнопку «Подписать». Нажимаем. Опять выбираем ваш ключ электронной цифровой подписи. Опять вводим пароль. Кнопка «Считать». Подписаты. Э -э теперь осталось просто его отправить. Опять ставим гарочку и нажимаем кнопку «Відправити». После того, как вы нажали кнопку «Відправити», появляется отметка с ключиком, что и отметка «Відправлена». После того, как вы подписали и отправили заявление о присоединении к договору по признанию электронных документов, через э, несколько дней нужно зайти и проверить, подписали вам его, приняла налоговая его или нет. Обычно это занимает 1-2 дня, иногда это может быть до 5 дней. Если, э, договор, под, если все правильно, если заявление ваше принято, э, в разделе квитанции будет отметка с цифрой 3, то есть тут 3 квитанции. И э, в том числе будет написано документ принято. После этого можно переходить к подаче отчетности в электронном виде. Для того чтобы отправить отчет по единому нарогу, выбираем опять-таки введение звитности. Теперь нам нужно выбрать период. Поскольку у нас отчет за полугодие, соответственно мы выбираем период певрича. Э, нажимаем кнопку «Створить». Опять-таки у нас очень много, ну как очень много, 5 документов. На всякий случай говорю, что отчет по единому нарогу находится в разделе «Прибыль». Если мы выберем этот раздел, то, собственно говоря, отчет по единому нарогу как раз вот он у нас здесь и будет. Выбираем его. Здесь нам предлагают снова же таки проверить реквизиты нароговую, куда нужно отправить Звитный документ, можно выбрать новый звитный, если вы подаете подряд несколько отчетов, что-то исправляете, либо уточняющий. Мы оставляем звитный документ. И дальше есть такая небольшая хитрость. Если мы уже подавали в электронном кабинете отчет в этом году, вот как я это сделал за первый экватор, можно нажать, поставить галочку, «Заполнить на основе звит уже поданного звиту». Вот он мой отчет за первый квартал этого года. И э, тогда мне не нужно будет заполнять кучу полей, которые уже будут заполнены. Нажимаем кнопку ⁇ Створить ⁇ Вот он, создан отчет. Единственное, что теперь, поскольку мы создавали его на основании уже созданного документа, тут остался лишний крестик в разделе первого квартала. Мы его убираем. У нас крестик стоит на привиче декорация на год 2018, все правильно. Вот. Далее проверяем, наемных сотрудников у нас 0. У нас подтянулись с первого квартала кведы, коды видов экономической деятельности. Если мы что-то делали дополнительно за этот квартал, можно добавить строчку. Еще одну. Для этого установимся вот здесь, нажимаем правую кнопку мышки, нажимаем кнопку ⁇ Добавить рядок ⁇ У нас добавилась строчка, мы можем ввести здесь квед и его название, если у нас что-то за этот период добавилось. Напоминаю, что в этом разделе нужно показывать не все ваши кведы, какие есть, а только те кведы, по которым вы работали. Я убираю строчку, она мне не нужна. Теперь переходим к заполнению декораций. Снова же таки подтянулись цифры за первый квартал. Она у меня была с цифрами, была с деятельностью. Поэтому мы вводим новые цифры. Новую, уже ставим сумму дохода, порученную за 6 месяцев этого года. Декорация сама рассчитывает 5%, вот все запомнилось. Единственное, что нам нужно заполнить, это строчку 13, перенеся цифру начисленного дохода из декорации за первый экватор. Я увожу эту цифру, я ее знаю, она у меня записана. Все, снова же таки автоматом заполнилась строчка 14. -я. Это сумма налога, единого налога, которая будет вам начислена за второй квартал вот по итогам работы за полугодие. Нажимаем кнопку «Проверить». Проверка прошла успешно. Нажимаем кнопку Ты. Ваш отчет сохранен. Осталось его подписать. Ставимо гарочку. Знову ж таки підписати. Вибираємо ключ ЄЦП. вводимо пароль. Нажимаємо Считати. Ключ «Считан», Підписати. Отчет підписаний. Знову ставимо гарочку, нажимаємо кнопку Відправити. После отправки практически сразу появляется квитанция 1. Она подтверждает тот факт, что ваш отчет доставлен в ФРС Украины. Теперь нужно немножко подождать, дождаться, вот она, квитанция 1. Дождаться квитанции 2. Вот, как видите, уже пришла вторая квитанция. Я обновил экран. Если мы ее прочитаем, откроем, прочитаем, будет написано, что отчет принят. Открывает он ее в этом режиме немножко странно. Он предлагает сохранить ее в формате PDF. Открываем. Вот наша вторая квитанция. Тут есть регистрационный номер. Написано принято пакет. Этот документ подтверждает, что ваш отчет принят. Мы можем тут же сразу распечатать для себя чтобы оставить ее в печатном виде на всякий случай печатаем первую квитанцию хотя на самом деле она не нужна она мало что подтверждает но я их всегда печатаю и распечатываю сам поданный отчет для этого тоже открываем отчет Нажимаем кнопку «Друг». Он опять-таки его пытается сохранить в PDF. Открываем его в PDF. Ну, некорректное представление отчета. Он почему-то занимает три листика. Отличная строчка с Ну, делать нечего. Ручья Ручка кабинет не показывает, ручка кабинет не работает. Это потому, что у меня тут целых три кведа, а именно поэтому он так неудачно смещает поля декларации. Ну, какая нам разница? Нажимаем кнопку распечатать. Отправляем на печать. Все, собственно говоря, с этого момента наш отчет за 6 месяцев за полугодие 2018 года по единому налогу подан. Теперь давайте разберемся, какие еще режимы есть в кабинете. Второй режим, который можно использовать и нужно использовать, это проект развитности. В этом режиме отображаются все ваши отчеты за все года, когда вы были предпринимателем и подавали отчетность. Вот я могу перемещаться между годами, можно выбрать все, или, допустим, за какой-то конкретный период. Тут очень странненький режим, нет деления на первый э, квартал, второй, третий, четвертый полугодие. Поэтому, если, допустим, нам э, нужны декорации за первый квартал, там, мы выбираем березен, если нам нужны декорации за э, полугодие, мы выбираем, выбираем червень. Вот наша декорация, которую мы только что подавали. Мы тоже в этом режиме можем в нее зайти, посмотреть, как мы отчитывались. Здесь же есть квитанция 2, квитанция 2. Мы ее тоже можем увидеть и тоже можем распечатать, отправить на печать. Как и отправить на печать сам отчет. Если нам нужны другие отчетные за другие периоды, другие года, соответственно, меняем год. И у меня вот я сейчас выберу все. У меня вплоть до 2013 -го года все отчеты есть, их все можно посмотреть, если вас вдруг заинтересовало, как же вы отчитывались в каком-то другом, в каком-то предыдущем периоде. Еще один режим, который я всем Рекомендую использовать, причем рекомендую использовать хотя бы раз в 2-3 месяца. Это режим стана расрахунки с бюджетом. Дело в том, что это прямой по сути прямой доступ к вашим лицевым карточкам, которые открыты в налоговой в программе по учету ваших налогов, поступлений и начислений в бюджет. И здесь в этих лицевых карточках отражаются, отражается, упрата всех налогов вашего бюджета. бюджет. Открываем вот по единому налогу единый податок святочных осиб, И мы видим, как начисление налога нараховано, зменшено, так и когда вы нарог упрачивали. В данном случае, вот видно, что за первый квартал начислено в карточке э, сумма единого налога 5722,50. Э, я вот 3 седьмого заплатил 480. Соответственно, висит переплата по единому налогу 487,44. Если вдруг у вас образуется задолженность, то будет э, в графе недоимка сумма этой задолженности. И э, она будет светиться красным. Вы поймете, что вам ее нужно срочно погасить. Э, это можно сделать как через банк э, с вашего расчетного счета или просто в отделении банка. Так и сейчас появились прямо здесь появились режимы. Э, можно заплатить налоги, не выходя, не выходя буквально из э, кабинета. Вот э, уже даже все. Подтянуто, ничего заполнять не нужно. Вам осталось только ввести сумму, какую вы хотите заплатить, э, подтвердить. Дальше будет предложение ввести номер карточки и э, оплатить с карточки, прямо не выходя из э, кабинета. По-моему, это достаточно удобно, не надо никуда бежать, не нужно переносить реквизиты в банковскую программу. Э, ну, Кому как. Да, тут получится чуть дороже протеж, чем если бы вы продели через Privat24. Но незначительно. Разница небольшая и не всегда в пользу, скажем так, Privat. Этот режим нужно использовать раз в 2-3 месяца для того, чтобы убедиться, что переход в стандартный режим стана закупки с бюджетом и просмотр ваших лицевых карточек, чтобы убедиться, что все ваши платежи дошли, дошли правильно и у вас, не дай бог, не появилась задолженность перед бюджетом. Потому что если такая задолженность появится и будет существовать больше 6 месяцев подряд, то, естественно, точнее как, если задолженность есть на початок двух кварталов поспель, то вас просто снимут с единого нарога, и вы будете на общей системе. Что, я думаю, вряд ли кому-то понравится. Также тут есть все ваши учетные данные в режиме обликови данные Очень полезный момент, внизу если полистать, Тут есть список всех ваших открытых расчетных счетов. Наруговая получает с банка информацию о э, открытии ваших расчетных счетов. Она естественно не видит движения по этому счету, но она просто знает, что в этом банке э, вами как предпринимателям, открыт счет номер такой-то. Э, для чего вам этот режим? Очень часто бывает, что если предприниматель очень долго, очень давно не работал то по прошествию 5, 6, 10 э, лет он уже не помнит, открыты у него счета в банках, не открыты у него счета в банках, в каких банках у него открыты счета. Э, и когда он начинает процедуру закрытия, соответственно, ему нужно позакрывать и его расчетные счета. Поэтому я всем рекомендую, прежде чем эти закрываться, э, сделать себе ключ ЕЦП, зайти э, в электронный кабинет для того, чтобы посмотреть, ну, во-первых, вспомнить, какую отчетность вы подавали э, или не подавали в режиме прогрессивности, просмотреть за все года, все ли у вас подано. Э, второе, перейти в страну рахунки с бюджетом, посмотреть, нет ли у вас задолженности по налогам. Ну и третье, перейдя в режим обликовой данной посмотреть, какие у вас отчетные счета открыты, чтобы знать, э, куда идти их закрывать, в каком банке их закрывать. Собственно говоря, если вы потельщик единого налога, предприниматель, то для вас вот это и все функции, какие здесь есть. Они полностью исчерпывают ваши, они полностью перекрывают все ваши потребности в подаче отчетности, в просмотре поданной отчетности, в просмотре ваших задолженностей. У меня просто в стане с бюджетом есть только единый нарух, потому что я не потельщик ЕСВ. Но если вы потельщик ЕСВ, как все остальные предприниматели единого наруха, тут будут, будут тут также э, лицевые карточки по единому э, по ЕСВ, там тоже можно смотреть начисления и уплату нарогов. Если вы, как гражданин, не как предприниматель, но как гражданин являетесь потельщиком нарога на землю или нарога на недвижимость, здесь также будут карточки по нарогу на недвижимость или нарогу на землю. И вы сможете увидеть свои начисления и по этим налогам. По сути, электронный кабинет потельщика, он один и для физлиц, и для предпринимателей. В данном случае здесь ничего не разделяется. Если вы хотите посмотреть вашу уплату налогов за предыдущие года, нужно выбрать год. Ну вот сейчас 2018, мы выбираем, например, 2017 год. И теперь мы можем зайти в лицевую карточку за 2017 год. Посмотрите, здесь начисление налогов, уплату налогов, если вдруг в этом возникла необходимость. Аналогично, там, 2014 год. Единый податок. Не показывает только суммы сразу. Ну, в этом и нет необходимости. Заходим в саму карточку. Вот начисление и упрата нарогов там, за 2014 год. Вот. Это нужно для того, если у вас там в каком-то предыдущем периоде возникла задолженность, вам насчитали финансовую санкцию и пеню, вы можете зайти и посмотреть, правильно ли налоговая определила момент возникновения задолженности, действительно ли она бара, Действительно ли она имела место? Ну, я хочу все время, у меня задолженности нет. Мне, честно говоря, трудно показывать на своей карточке, как это все посмотреть. Если же э, вы ее лицо, то э, здесь есть режимы для потельщиков НДС отдельные регистрация налоговых накладных. Ну и все остальные другие полезные функции, которые нужны плательщику НДС. Вот, собственно говоря, на сегодня все. Я вам показал, как отправлять отчетность за погодие. Пользуйтесь. До свидания.